Здравствуйте, дорогие туркменистанцы! К нам обращается очень много граждан, говоря о том, как им трудно бороться с этой болезнью. На государство они не рассчитывают. Люди болеют, денег нет, элементарно продукты купить не могут. Послушайте запись. Лекарства как дают? А сколько просят денег? Детям какую помощь оказывают? Как они хотят лечить детей? Бесплатно. А бесплатно есть такое бесплатное? И что, если нет денег, иди умирай? Ведь ситуация по-прежнему остается очень и очень критичной. Источники сообщают о том, что в Ашхабаде с задней стороны Ниязовской больницы поставили небольшой бункер, в котором проводят компьютерную томографию легких. Стоимость исследования стоит 200 манат. Желающих провести данное исследование очень много. Ослабленные, больные люди вынуждены стоять на улице и ждать своей очереди. За стоящими в очереди на исследование следят несколько представителей Министерства национальной безопасности в гражданской одежде. Они контролируют, чтобы никто из собравшихся не делал фото или видеосъемку. Медсестра, принимающая пациента, одета в специальный защитный костюм. Однако у врача, который делает заключение и проводит осмотр больного, защитного костюма нет. То есть врачи в очередной раз подвергают себя риску заражения. В заключении компьютерной томографии указывается поражение дыхательной системы, в частности легких. У многих на снимках обнаруживается пневмония. Окончательный диагноз ставится лечащим врачом, который должен назначить лечение. После исследования больной сам должен решить, что ему делать. Стоимость лечения очень дорогая, и позволить это лечение может далеко не каждый нуждающийся. Еще более удручающая ситуация с коронавирусом наблюдается в пенитенциарной системе Туркменистана. Проблема массового заболевания коронавирусом, охватившая все тюрьмы и зоны пенитенциарной системы Туркменистана, коснулась не только осужденных. Коронавирус коснулся и сотрудников пенитенциарных учреждений. Скончался заместитель начальника исправительной колонии строгого режима в Байрамали Сапаров Гайгысыс, 1970 года рождения, проживающий в колхозе Парахат. У покойного была температура, кашель, сильное потоотделение и слабость. По дороге в больницу он скончался. Похороны состоялись 8 января 2021 года в колхозе Парахат. У него осталось 2 несовершеннолетних детей. Вспышка пандемии спровоцировала массовое увольнение сотрудников из-за высокого риска заражения. Стоимость передачи возросла в разы.
В настоящее время передача заключенному продуктов питания и медикаментов обходится в $200–300 США. Учитывая тот факт, что даже людям, не находящимся в заключении, медицинская помощь при заболевании коронавирусом фактически не оказывается. Заключенные могут рассчитывать только на те препараты, которым им удается получить от родственников. Государство по-прежнему делает вид, что ничего не происходит, и коронавируса в стране нет, однако люди болеют и умирают. Я вновь хочу обратиться к вам и призвать всех не пренебрегать мерами защиты себя и своих близких. Носите маски, держите дистанцию, мойте руки, дезинфицируйте жилое помещение и обрабатывайте все, что вы приносите домой, от мобильных телефонов до продуктов питания. Берегите себя и своих близких.